Совсем недавно нам задали вопрос, возможно ли установка камина 1309, да и в принципе прочих отопительных агрегатов непосредственно на деревянный пол. Нет, дорогие друзья, этого делать абсолютно нельзя, потому что температура, которая циркулирует именно под печью, очень высока. И желательно его ставить либо на металлическую платформу, либо на кирпичный под. Также выстилается кирпич, и на него устанавливается печь. Либо вы можете уже подготовить, сделать утепление, теплоизоляцию и проложить все плиточкой. И будет тоже выглядеть очень достойно.